Выходим из дома. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. Потом по плиточке. Тырин-тырин-тырин-тырин-тырин-тырин. Это все зачем? Так, вот бадья с водой, понятно. Тут у нас впереди перничок. Там у нас это помидорочки растут. Окей. Направо. Вообще должен проверить, как горит костер там. Трухлявые палки, еще бревна, на которых грибы выросли. Слева это для бетона. Ну вот они, в принципе. Горит нормально. Процесс, огонь, дым потянет. Теперь ясно, чтобы не погасло.